Так, бедро не взяли, по ходу дела, да? Не взяли. Или ты убирал его? Сейчас будем смотреть. Ну как я раньше мы нашли место, а мой рюкзак не было. Ребята, всем огромный привет! Наконец-то доехали до места. Значит, сегодня это Белоярское водохранилище. Еле нашли место, весь берег занят. Тут город Екатеринбург рядом. Ну, нашли, слава богу, место. Ну, первым делом, конечно, замешаем прикормку, закормим точку, а потом уже закинемся и начнем располагаться. Ну все, смотрите, я думаю, сегодня будет крутая рыбалка. Тем более здесь есть трофейная рыба, трофейный лещ. Так, ребята, ну что, замешаем прикормку. Сегодня у меня Дунаев базовая смесь лещ. Также взял 2 пакета траппера. Траппер фидер. Брэм тоже лещ. И вот такой вот у меня еще траппер есть, ребята. Тут ценник, правда, прилеплен. Так, и вот такой траппер, тоже лещ. Дунаев, Арома, крупный лещ, Big Fish. На ней, в принципе, и замешаюсь. Так, ну начнем. Траппер обязательно. Такой желтый. И траппер Брэм. Также его добавим. Вот такая темная. В принципе, нормальный составчик получится. Так, замешаемся вот на такой ароме. Крупный лещ. Дунаевская. Это половину. Я думаю, будет достаточно. И добавим еще, ребят, меласы немного. Вот такая густая. Все, пора это дело сейчас все перемешать. Я надеюсь, сколько хватит. Так. Спускаемся к воде. Как-то осторожно. Опа, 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 опа. Оп. Так, сюда. Опа. Ну-ка. Вовка. Первая кормушка в точку, первая ракета. Блин, уже вечереет, конечно. На реактор, говоришь, да? Сюда. Опа. Ну-ка. Вовка. Первая кормушка в точку, первая ракета. Блин, уже вечереет, конечно. На реактор, говоришь, да?
такая. В виде снаряда. Ага. Фу. Так, ребятки, ну что, надо пробовать закидываться. Сейчас парик маленько, стандартный закорм. Крючочки небольшие. Крючочек. Ну, у меня крючок вот этот Овнер 12 номер. А рыбачат на 10, да, в основном-то. Так, ребята, ну вот такую лампу настроили. Сейчас вот разожгем костерок, пожарим мясца, да? Оно у нас где тут? Да. Тут уже есть, хочешь Хлебушек. надо делать, давай. Возьми. Ты что, угли делаешь? Просто пока костерок сейчас. Гульки заварим. Что, накрывай стол? О, ну, мы так-то на выходе сидим, получается. Ну метра два, и не больше. Не, ну там только... Ребята, угольки готовы. Сейчас мяско пожарим. День рождения. Ну, мы слышим. Днем рождения! Так, что, все, наверное, надо жарить? Конечно, всю пожарим. И все, и пускай она будет. Тут как раз, вот на решетку мы взяли как раз. 8 штук, ты их поближе сделай. Это. Она просто горела, да? Да. Все нормально, Вов, ложи. Так она, видишь, я ложу, она загорает. Так, а ты сразу же переворачивай на другую Ну, сторону. огня-то не надо, она загорит, да и все. Красота. Я подсветку сейчас включу. Вот они... Вот... Блин, вообще, слово вот это Аргус подсвечивается так классно смотрится. Иди, давайте историю расскажу. Как дядя Коля ходил на рыбалку. Не дядя Коля, а деда Коля. Короче, насадил он как-то. Рыбачил он на Волге. Город Энгель. Да, на Сома. Короче, ну, а Сом клюет на лягушек. Помнишь, мы с тобой в Астрахани лягушек ловили? Вот. Он насадил лягушку, короче, закинул ее там с грузиком, все как надо. Такой сидит, смотрит, леска ослабла, ну и думает, Сом клюнул. Приехали на новое место. Как бы. Ну вот это место, оно в принципе всегда занято. Это называется место ангар. Вон он. И получается это место постоянно занято. Ну вот повезло, сейчас стали здесь. А в ночь переночевали, нифига не поймали. Здесь как бы будем пробовать. До вечера посидим, посмотрим, что будет.
Ну, я вот в одно место стал как-то кидать. Опа, опа, хороший. Есть, да? Да-да-да. Ну, нифига. Блин, наконец-то рыба первая. Ну, Блин, я катушку поменяю сейчас вот здесь, подальше, чтобы кидать, видишь? о, есть нормальный, желтый. Кида не упусти, понял? Вов, убери, пожалуйста, фидер. Хороший, Никит, видишь? Видишь? Там крючочек только, блин, маленький. Молодец. Ура! Первая рыба. Так кто? Они, главное, сразу, да? Тебе Да, Вов, убери, пожалуйста, щит. А, это подлещик. Это еще не лещ. коптить-то пойдет вот этот. Ну, Там, ладно, еще грамм 400. Ты нет, ты за посадчиком следи, не лезь. пивной. Что-то не бьется. О. Да? Где он там? Он там хоть? Ну что-то есть он вроде. Нормально, кстати. Нормальный? Да. Закрутка точно есть. Я думаю. Где-то смотри. Ну, какой закилушка? Такой же? Как у меня? Какой больше? Меньше, ёкарный бабай. Больше. Так, Никита, молодец. Есть. Да, конечно. А что-то он где-то... А где он? Так идет. Так давай подсачник-то, что ты? Я не знаю, где он. Он, по-моему, сам плывет. Берег, Пишкин. Нафига он? Опа, вон он. А? Блин. Опа, есть. Ребята, есть. Никита, смотри какой. Хороший, молодец. Видал, как он клюнул? Он точно шевелил там. Там был, да? Опа. Класс. Как телефон вырос. Подними, пожалуйста. Ну, это уже плохо, наверное. Почти. Да? Ну да, ближе к килушке уже. Это хорошо. Это для гипса, да? Да, черный перец. Классика, верхняя губа. Ребят, смотрите, какой красавец. Ого, какой большой. Это лещ Да. или подлещик? Это уже лещишка ближе к нему. Хороший? Это вы только что поймали? Да. Осторожно. Чтобы это не зацепилось. Майя,
Она не слышит, вот ей бы показать. Девочки? Да, ой, слушайте, классно, классно. Это лещ называется, да? Да, Я вас поздравляю. спасибо. Ну, здорово. Вы хотите отпустить? Да, конечно, вам в садок. Я думала, вы все хотите отпустить. Это вы уже сколько наловили? Нет, там один. Но вот этот же пока не клюет. О, ты зацеп. Зацеп? А, сошел. Сошел? Блин, камеру включал. Да сошел, скорее всего, что там? Ничего нету. Я камеру пока включал, блин. Или что там, есть что-то? Ну хороший был, блин. Не, есть. Блин, зацепился. Есть. Опа. Опа, ничего. Он в какой-то момент вообще остановился, я думал, это зацеп, а это... А? Никита, смотри. Хороший. Где он? Блин, где он? Я не могу его поднять. Да не хороший, что он хороший? Что, подвесит? Ну, блин, а что он? Он такой бойкий, блин, слушай. Это что, ну что ты? Это у меня этот клубника дип. Ребят, ну такой, они где-то грамм 800 идут. Стандарт. Вот такой. Так он встает сильный капец. Да нет, такой. Ребят, это дип клубника сработал сейчас. Вот поймал которого последнего. Клубника. Вот класс. Эмоций доставил кучу, блин. Вроде небольшой, но бойкий, понял? О. Ну все, ребята, рыбалка подошла к своему завершению. Рыбки немножко поймали, отдохнули. Шашлычок пожарили, у костра ночь посидели. Все круто. Так что, если кому понравилось видео, ставьте лайки, комментируйте. Ну и подписывайтесь на канал. Всем пока. Вот, Ля. Я отдал. Да, давай. Да вы прям в прикормку вывалите, да и все. Ой, не знаю, где у вас ведро. Он что, нормально? Туда. Вот как раз.